покажу вам, какой я пледик связала. Смотрите, вчера закончила. Я еще постираю его. Эту ткань, эту нить нужно стирать очень осторожно. Вот, плюш. И тянуть нельзя, потому что тоже разлазится. А так вот уже в готовом виде он довольно, ну, неплохо себя ведет. Вот, решила сделать вот такие рюшики по бокам. Козюлечки, как я их называю. И решила сделать чисто мужской такой узор. Как видите, квадрат. Да, вот если постирать, еще ниточка нормально ляжет, потому что я вот это вот то сериал смотрела, то еще что-то. И, понятное дело, я очень давно не вязала. Это чисто для коляски, вот такой на вечер пледик накрыть, я думаю, прикольно. А в кроватку уже потом свяжу синих, наверное, таких ниток. Может, другие нитки вообще возьму, еще отрезать надо. Вот. Ну, как вам? Мне сочетание очень нравится. Классное. Я сначала начала вязать самый такой популярный узор. Я ставлю картинку, давайте вот сюда. Вот, у меня получилось, то есть, ну, все, я могла бы продолжать, но смотрите, в чем прикол. Тоже я все мысли не могу в видео озвучить, а меня потом начинают в комментариях это вот писать всякое. Короче, то, что я вам не сказала, должна была сказать. Кто-то писал, что 3 мотка на плед мало. Я знаю, что мало на плед полноценный, но на пледик в коляску достаточно. 3 мотка мне хватило, ну вот 3 голубых мотка и 1 моток бежевый. Потому что на эти козюлечки, кстати, очень много нити уходит. Вот, и вот этот узор, он не так много нити берет, как то, что я сначала начала вязать. Вот такой вот. Почему я решила остановиться вот на этом узоре? Он простой, очень простой. Вот там просто лицевые изнаночные в определенном количестве. Во-первых, такой, знаете, сдержанный мужской узор, а во-вторых, меньше ниток уходит. Ну, получается дешевле. Есть нитки еще уже они с петлями. Вот, моток, ну, как бы нить идет, я вам лучше картинку ставлю, я думаю, вы поймете. Сейчас многие, кто покупают такие нитки и вяжут самостоятельно пледы. И это очень просто, руками, пальцами это все делается. Но так как мне удобнее, не знаю, мне, наверное, удобнее все-таки спицами или крючком. Вот как раз козюльки я делала крючком, что мне больше понравилось. И крючком мне намного интереснее, чем спицами. Поэтому следующий плед я, наверное, буду вязать крючком. А вот тот петлями, ну, мотки петлями, я не хотела, потому что у всех такое есть. А это я чисто свой узор связала. Короче, как-то так. Хочу передать огромный привет и большое спасибо за донат. Юргите, это очень красивое имя. Кстати, впервые такое услышала, ну, прочитала, узнала вообще впервые. Очень красивая Юргита. Это литовское имя, кстати, Литва. Большой привет, и я все получила. Спасибо, крепко-крепко обнимаю. Знаю, что в Литве есть очень красивые места, и очень надеюсь, что когда-нибудь мне еще удастся вообще куда-нибудь съездить, что-то посмотреть. Но пока только, не знаю, какими-то такими позитивными мыслями себя поддерживаем. И уборка. Я как раз зашла на кухню, знаете, сполоснуть пару тарелок. Пришлось это вот все поубирала, помыла поддон под тарелками, потому что очень часто, ну, вы знаете, у кого такие поддоны, да, когда вода стекает, налет появляется. Я мою. Также стол, это вот тоже там краник, все. Хочется этот фартук поменять, но тоже сейчас вообще не до этого. Тут буквально это в 200 гривен обойдется, но не будем сейчас тратиться на это. Вот эти вот штуки, они недорогие, просто мы прибили и очень даже неплохо выглядит. Кстати, кто тут новенький и не знает, вот эта вот кухня, я не знаю как, эту кухню мы покупали, это вот все мы. Плита, кстати, осталась от предыдущих жильцов, мы выкупили ее. Вот эти камушки, кирпичики, это остатки с маминого ремонта, тоже она сюда принесла, тоже мы украсили. Потому что здесь было, я, наверное, даже фотку не найду, даже подобную. Представьте себе, половина стены темно-темно-синий цвет, половина стены и потолок побелка полностью. И это все в жире. Все, вообще кухни нет, один козел такой, знаете, строительный, разваленный, очень-очень такой весь в краске, пыльный, грязный стоял вместо стола. И здесь, ну, просто кухни толком не было, была развалюха. Вот, но мы с мамой купили, тоже додумались, фасадную краску.
Вот это вот все в несколько слоев покрасили. И кто будет там делать ремонт, только это ли переобивать, да, там гипсокартоном как-то стены выводить, или же опять замазывать, но ее уже никак не смоешь, не сотрешь эту фасадную краску, она еще такая, как песочек, шершавая немножко. Кухню поставили, тут тоже все, вот холодильник, вот это вот стол. Вот там вот все, витаминки, все, телек Юрка уже сделал специально для малыша, чтобы мультики смотреть, полочки. Вот это такая депрессивная стена, кстати, да, согласна. Мне кто-то один комментарий оставили, что стена, обои очень депрессивные. Со временем я это поняла. Но уже переклеивать пока никто ничего не будет, хотя мама очень мылится, немножко мне помочь, да, переклеить что-то. Не хочу, и так все нормально. Единственное, что на пол, у нас здесь красный линолеум, вот на пол я хочу ковролин положить, как в коридоре, знаете, чтобы, ну, вот именно там, где мы сидим, какой-то темный ковролин кусок, чтобы приятнее было ножками ходить. Мы тут это... Да что ты не... Я не верю в это все. Ева не пустая, смотри. А, это ты? Вот, показываем. Вот постельку я вам попозже покажу. Ева, вылазь давай. Мы уши ей лечим. Короче, мамулька, привет. Тебе привет все передавали тоже. Вот такая ткань, я вам попозже покажу. Типа вот так вот, да? Да вот мама покрывальце такое передала, оно классно как плед. Даже может и вязать не придется на кроватку. И, кстати, вот эти игрушки тоже хорошо подходят. Я потом сделаю на, ну вот так, скорее всего, прикреплю. Так, гостей мы провели уже, покажу вам тканюшку, вот такую заказала, очень красивый рисунок вообще. И по поводу плотности, эта ткань очень хорошая на ощупь, вот, смотрите, какая она однородная. Просто то, что я видела в Ярослав, по-моему, да, магазин, вот, там прям, знаете, муку, не муку, а манку даже можно просеять через нее, просто марля, и стоило 400 гривен почти вот комплектик. А здесь я брала с запасом, еще можно и пеленок нашить будет. Ну, короче, я думаю, останется еще. Плюс бортики я буду делать. Это я уже разделила. Буду шить постельку. Прямо она такая, очень хорошенькая. Вот, если для сравнения, не такая плотная. Эта ткань мне тоже нравится. Не такая плотная, но тут видно, да, переплет нити виден. А здесь прям все такое однородное. Провели мы уже маму с Лисой. Очень хочу вермишели, слушайте. У меня такая паутинка есть. Кстати, этот бренд, запомните, очень вкусный. Не разваривается. И прямо, знаете, вот Италия, кстати, написано. Не знаю, верите или нет. Но мне нравится. Вермишель у них тоже хорошая. Я хочу вермишель почему-то очень сильно. Хотели сегодня делать скумбрию, запечь, но мы уже опоздали на рынок купить ее. Юрка заказал. Поэтому, может, не знаю, завтра, если найдем скумбрию вообще, если она есть в продаже, то купим, запечем с лимончиком. Она жирненькая, как раз тоже омега. Очень даже полезно. Так что я буду паутинку. Юра будет доедать то, что есть. Плов есть у нас. Вот, и в следующий раз, конечно, сделаю больше чесночка, добавлю. Я, наоборот, меньше добавляла, потому что он чеснок не переносит. Ну вот, допустим, морковку по-корейски он не может, у него живот потом болит из-за чеснока. В плове старалась минимум бросать, но поняла, что по вкусу все-таки нужно побольше. Плов классно в казанке делать. Настоящий вкусный плов делается в казанке, а не вот в кастрюльках, да. Так что ничего. Самое главное для вкусного плова, мне вот нравится приправа на развес. У ребят на рынке, именно они сами собирают приправу, и там еще барбарис есть в этой приправе. Сейчас. Hello. Hello. Провел? Ну да, конечно. Прогрузили. Ну, сейчас покушаем, да. Буду я, наверное, заниматься своими делами, ты своими занимайся. Все. У каждого свои дела. Да. На улице холодно? Место, да. Вот мне Юра посуду дарил, помните? Я до сих пор нарадоваться не могу. Каждую кастрюльку, прям, знаете, прям очень люблю.
Если я доберусь до секонд-хенда, не знаю, может себе пару рубашек базовых таких больших посмотрю, прям вообще оверсайз, потому что вот это вот уже не налазит. Это большая рубашка была на меня, огромная просто сейчас. Я, кстати, взвесилась сегодня. Я завтра взвешусь еще лучше без, ну, на голодный желудок, как я обычно делаю на голодный желудок после туалета каждое утро. Каждое воскресенье я взвешиваюсь. Но сегодня я провтыкала и позавтракала. Кстати, так тяжело, вот прям аж давит вниз. Может, в поясе немножко походить нужно. Вот, и я взвесилась и офигела, если честно, по поводу своего веса, но это нормально. Ева, антенну опусти. Сегодня пыталась ей ухо, короче, в одно получилось брызнуть, вы говорите, таблетку на корень языка, там все дела. Во-первых, таблетка была вот такого размера большого, а в-третьих, или во-вторых, Ева Юрьевна, ее невозможно вообще, ну, вот, ее даже вот так погладить невозможно. Никогда ты не можешь ее погладить по голове. Не только по голове. Вот что она делает? Вообще ты ее погладить не можешь, только Юра имеет право ее трогать. Вот, все. Попробуйте ее взять и что-то ей в колодью дать или еще, я не знаю, почистить. Нереально. Вот это Ева уже со всей дури к Юре пристает. Что за женщина ногу закинула на моего мужчину? То у меня есть такой чай, Юрка покупал. Знаете, как на пробу маленькие такие пакетики. Точнее, мало пакетиков в упаковке. Мне уже пора ложиться спать. Сейчас сделаю чай и яблоко. Будет яблочко вместо сладенького. Да, привет, изжога. Кстати, на самом деле изжоги у меня уже меньше, чем было до. Так вот, изжога меня уже не мучает, так как раньше. Как раз и таблетки уже эти закончились от изжоги. Ну, они мне особо не помогали, но все равно. Она уже сама по себе прошла. Вот. И, надеюсь, не вернется. Может, после каких-то продуктов будет возвращаться, но уже не так сильно, как раньше. Это было на протяжении всего дня практически. Завтра у меня по плану наконец-то добраться до соцбеза. Я не знаю, получится вообще по времени, получится ли выстоять ту очередь, которая там должна быть. Я вообще ничего не знаю, если честно. Завтра я пойду, буду выяснять. Сначала нужно сделать ксерокопию. Вот, завтра пойду одна, Юрка едет по делам. И нужно еще сначала выяснить, где это все находится, потому что я так, даже здание, если честно, ну, не видела ни разу. Может, и видела, но не обращала внимания. А сейчас я очень хочу спать, кстати, вообще так. Поела вермишельки и спатушки, прям очень сильно валит. Я выпью чай, смонтирую влог и буду ложиться. Поэтому, ребят, всем большое спасибо за просмотр. Буду благодарна, если поддержите видео лайком. Нажимайте пальчик вверх, сердечко, что у вас там высвечивается. И всем пока, до следующих влогов. Пока.